В общем-то, этот законопроект – это вершина айсберга. В общем-то, даже без этого законопроекта можно было обойтись, чтобы, в общем-то, вывести родные языки из системы образования. До 2017 года у нас в системе образования государственные языки республики и родные языки преподавались в рамках обязательного среднего образования в соответствии с требованиями ГОС. Кроме того, преподавание и изучение государственных языков республик Российской Федерации в обязательном порядке подтверждено решением Конституционного суда Российской Федерации. Это постановление от 16 ноября 2004 года, номер 16П. На это следует обратить внимание, потому что это решение Конституционного суда является обязательным для всех, хотя все пытаются его не видеть и игнорировать. Кроме того, преподавание языков имеется у нас важное и самое главное – это преподавание предметов на родных языках. В этом отношении у нас уже в системе образования существуют ограничения и довольно серьезные. В рамках обязательного среднего образования, законом образования на родном языке ограничено основным образованием, то есть 9 классом. Кстати, на основании как раз этого вводится обязательная итоговая аттестация на русском языке приказом министра образования Российской Федерации. Хотя этот приказ был обжалован даже на Верховном суде, Верховный суд оставил приказ министра в силе, ссылаясь на 14 статью закона об образовании. Это изменение должно быть внесено в рамках обязательного среднего образования, не может быть ограничено право образования на родном языке основным образованием. Это ограничение прав человека, нарушение Конституции, это градация народов на сорта и языки на сорта. Это недопустимо и международными правовыми актами, и Конституцией Российской Федерации. Кроме того, федеральные исполнительные органы проводят работу по прекращению подготовки педагогических кадров, владеющих родными языками. Дело в том, что высшая система образования, она принадлежит полностью федеральным властям, и они распределяют прием КЦП. Контрольные цифры приема все время сокращаются в части подготовки кадров, владеющих двумя языками, билингвальных, полилингвальных кадров. Даже в Республике Татарстан и республиках и других прекращена подготовка педагогов, владеющих двумя языками. Это означает, что автоматом школы с родным языком обучения через 10-15 лет прекратят функционирование из-за отсутствия педкадров. Это просто исполнительные органы проводят такую политику. А в регионах Российской Федерации прекращена подготовка учителей родного языка и воспитателей для национальных детских садов. В результате в регионах Российской Федерации, вне республик, детские сады работают исключительно на русском языке, даже в местах компактного проживания отдельных народов. И да, я хочу сказать, это очень важно. Например, для татар их 3/4 проживают вне Республики Татарстан, в регионах Российской Федерации. Они из Татарстана не убежали, они не разбредались. Просто границы Республики Татарстан определены так, что 75% татар осталось вне республики на своих исторических землях. И там нет педагогов, никто их не готовит. Ни в педучилищах, ни в вузах. И поэтому в чистых татарских деревнях, где и районах, где 100% проживает татар, детские садики работают на русском языке. Это, естественно, недопустимо. Это искореняет народы, потому что главная суть образования – это передача опыта поколений будущим поколениям. А системой образования Российской Федерации эта передача срезается напрочь. С 2017 года уже федеральные власти начали проводить откровенную политику насильственной ассимиляции в отношении русских народов Российской Федерации. Вот первым этапом были проверки прокуратуры, о котором уже говорили. Эти проверки были основаны на требованиях права выбора родного языка, потом
изучение государственных языков республик по желанию и право определения родителями учебных планов образовательных организаций. Все эти требования являются нарушением действующего законодательства Российской Федерации. И целью которых является на исключение языков народов Российской Федерации из системы образования, тем самым лишить права народов передачи своих языков будущим поколениям. Это и есть насильственная ассимиляция. В настоящее время уже в России организованно проводится работа по узакониванию требований прокуратуры и проведению этой политики. Вот этот проект закона является один из фактов только, один из фактов. Кроме того, еще Министерство образования вносит изменения в федеральные образовательные стандарты, узаконивающие требования прокуратуры. Они называются новым вариантом. Новым вариантом называется потому, что новые федеральные образовательные стандарты должны проходить рецензию в регионах, в национально-региональное содержание образования. А новый вариант не требует. Уже для начальной школы этот новый вариант вывешен, где, в общем-то, родные языки изучаются в обязательном порядке, но в число родных языков дополнительно введен еще и русский язык. Это приведет к тому, что, имея в виду по русскому языку, имеется обязательная итоговая аттестация, результаты которой учитываются при поступлении в ВУЗ, и ни один нормальный человек не выберет в качестве родного языка свой язык. Он выберет русский, потому что он дополнительно будет изучать русский язык и будет иметь преимущество. 3 часа это в неделю, это означает до 1000 часов за 10 лет. И это не конкурентных условий, свобода выбора, это Филькина грамота, это вовсе фарисейство, обман. Кроме того, Федеральное агентство по делам национальностей подготовило изменения в стратегию государственной национальной политики, где вообще упоминания о государственных языках республик в составе Российской Федерации исключены, точно так же исключены в системе образования поощрение билингвальности, полилингвальности и многоязычия. Тоже упоминаний нет об этом. То есть вся федеральная власть проводит политику насильственной ассимиляции народов. Это началось с 17 года, это символично, как раз к ноябрьским праздникам это было все это оформлено. Через 100 лет Россия пытается вернуться к Российской империи в своей национальной внутренней политике, игнорируя Конституцию Российской Федерации, права народов и свободы народов. Поэтому я предлагаю на нашем совещании ряд организационных моментов. Я предлагаю, в общем-то, создать редакционную комиссию, которая будет наши документы дорабатывать, переводить в порядок по нашему решению. Это очень важно. Наши решения должны быть реализовываться, и они должны быть хорошо оформлены. Кроме того, в эту редакционную комиссию я предлагаю ввести людей, владеющих иностранными языками, потому что наши решения должны быть и направлены во все средства информации, не только в Российской Федерации, и по всему миру, потому что это касается и прав человека, подтвержденных документами ООН. Я это предлагаю потому, что есть татарская поговорка: даже разбушевавшаяся муха окно не разобьет. И не ограничиваются в наших решениях только против данного законопроекта. Законопроект, конечно, никуда не годный, я не думаю, что он будет принят в нашей стране. Тем более, что даже без этого законопроекта можно систему образования вывести родные языки. Но мы должны настаивать, что вот эти ограничения прав народов на развитие своих языков были исключены из законодательства Российской Федерации. В нашем решении, в варианте, эти предложения предложены. Я их поддерживаю. Да. Все, спасибо. Спасибо, Марат Владимирович, за очень содержательное выступление. Благодарю его. У вас в раздаче по всем документам предполагает обязательный характер его изучения и равноправное хождение в том или ином субъекте Российской Федерации. Что из этого следует?
Все законы, принятые в образовательных стандартах, они начались в 2008 году. И мы тогда, к сожалению, промолчали. Уже тогда надо было бить палку в колокола. Конечно, себя тут должны покритиковать. Мы сами допустили создание этой ситуации. Что греха таить? Мы один раз собрались, и все. И с каждым шагом положение государственных языков в республиках ухудшалось. И мы все время говорили, что или думали, что это в конце концов каким-то образом уже конкретных школьных программ не коснется. Но осень 2017 года нам показала, что чем больше мы молчали, тем больше они себе позволили. Потому что все образовательные стандарты, закон, изменения в закон об образовании, действия различных органов, они все, по сути, пока есть у нас такая конституция, являются антиконституционными. И это просто очевидные вещи. Потому что говорить о вариативности государственного языка, как сказал мой коллега, это нонсенс. Говорить о том, что по желанию можно изучать государственный язык, это еще больше нонсенс. Тогда, поменяйте Конституцию тогда, прежде чем производить какие-то действия. Вот ведь о чем разговор стоит. Но в Конституции все написано слишком четко для того, чтобы допускать какие-то вариации. И все конституции республик, они слово в слово повторяют Конституцию Российской Федерации. Руководство. Поэтому я понимаю, что этот закон может быть принят. Но, во-первых, мы считаем, и Госсовет выступил с таким обращением, соответствующие органы государственной власти Российской Федерации, которые призывают, во-первых, не принимать этот закон. Мы обратились ко всем парламентам, которые тоже должны сказать свое слово, и депутаты от национальных республик не могут поддержать этот закон. Я так считаю. Это будет хотя бы выражением позиции. И, наконец, хотя решение Конституционного суда было, там написано, что оно окончательное и не требует какого-либо разъяснения об обязательном характере изучения государственных языков. Тем не менее, я боюсь, что, вот как вы сказали, редакционная комиссия будет обязана готовить уже совместные от всех национальных республик обращения в Конституционный суд по поводу нарушения Конституции Российской Федерации. Пожалуй, вот такой у нас путь впереди предстоит. Это трудная дорога. Я согласен, что здесь нам нужна очень хорошая, конечно, юридическая поддержка. Хотя, если читать закон, мы все поймем, что правда на нашей стороне. Закон говорит об этом четко, конкретно, не допуская каких-либо толкований. Спасибо большое. Спасибо большое. Со всеми вашими словами.